вкуснейший смузи из красной смородины. Берем полстакана красной смородины, немножко даванули ее, положили в блендер, добавили немножко семени на ложечку чайную буквально, размоченного в воде предварительно семена, часа три. Можно добавить чуть-чуть зелени, например, листик кислятки, треть банана и водички. Стаканчик взбиваем, получаем вкуснейший смузи из красной смородины. Полезнейшая красная смородина. Коллаген